Привет, дорогие друзья! Сегодня в FIFA Mobile произошли глобальнейшие обновления, о которых мы и поговорим в этом ролике. Вы на канале Чемпион FIFA Mobile. Обязательно подписывайтесь и оставайтесь с нами. Итак, что произошло? Во-первых, у нас добавился новый режим. Это режим тренера, о котором мы поговорим в самом конце. Во-вторых, в других режимах тоже произошли изменения. Где-то не очень значимые, где-то очень значимые. Давайте обо всем по порядку. Начнем с моей любимой равной игры. Что там произошло? Не все заметили, я думаю, а я заметил, потому что я обращаю на это внимание. Сейчас судьи перестали свистеть ауты. То есть, если раньше каждый раз, когда мяч покидал пределы поля, раздавался свисток, то сейчас судьи перестали это делать, и это здорово, и это правильно, потому что в реальной жизни уже как минимум лет 10 так не делают, уже как минимум лет 10 не свистят ауты. Потому что это не нужно. Все прекрасно понимают, что мяч вышел за пределы поля, и судья просто показывает, в какую сторону мяч вводить. Что касается еще судейской работы, то есть два изменения, которые, к сожалению, не произошли, хотя мне очень хотелось бы. У меня вообще было всегда ощущение, что разработчики FIFA Mobile никогда не смотрели настоящий футбол. Потому что вот эти изменения, да, то, что перестали свистеть ауты, это очень круто, но в то же время боковой арбитр или линейный арбитр по-прежнему каждый раз, когда мяч вылетает за пределы поля, что делает правильно? Он поднимает свой флажок, им машет, а потом уже указывает, в какую сторону нужно вводить мяч в игру. Это бред, и точно так же, как и свистки, вот такие движения флажком боковые арбитры уже давно не используют, давным-давно, я не знаю, вообще использовали ли когда-нибудь, потому что флажком арбитр боковой, линейный, машет, когда он хочет привлечь внимание главного арбитра, то есть в случае нарушения правил. Во всех остальных, практически во всех остальных случаях, когда просто мяч вышел за пределы поля, арбитр также просто и спокойно указывает сторону, в которую нужно этот мяч ввести, и на этом все. Но нет, у нас в FIFA Mobile арбитры машут этим флажком зачем-то. Ну, это ладно. Есть еще один момент, который и влияет именно на игровой процесс, и, к сожалению, его тоже не исправили. Это, я думаю, все из вас знают, все из вас понимают, когда на последних минутах, на последних секундах уже точнее тайма, мы ведем атаку, перспективную атаку, вплоть до того, что нападающий выбегает 1 на 1 с вратарем, то есть он уже обыграл защитников или ему забросили мяч за спины защитников, он выбегает 1 на 1 с вратарем, и тут раздается свисток на перерыв или свисток об окончании матча. Это полный бред, естественно, в жизни арбитры так никогда не делают, и прерывать такую атаку перспективную никто бы не стал, даже если было добавлено 3 минуты, а уже идет 5-я. Нет, все равно, если там выход 1 на 1, то дадут его доиграть. Но у нас в FIFA Mobile вот так происходит, поэтому в действиях судей есть какие-то подвижки к реалистичности, в сторону реалистичности, но, как видим, далеко не во всем. Но будем надеяться, что через несколько лет еще кто-то подскажет разработчикам, что судьи так не делают, и они что-то исправят. Далее, что еще я хочу отметить, это, конечно же, игра вратарей. Обещали, что она изменится, и, друзья, надеюсь, вы все осознали, ощутили, действительно, вратари стали играть лучше. Действительно, дальние удары вратари начали тащить. И я сыграл не так много в равной игре, но из тех нескольких матчей, которые я сыграл, я сделал вывод, что они действительно начали тащить, потому что я ни разу, по-моему, не пропустил издалека. Били много раз из-за пределов штрафной, но вот эти все недокрученные, недоподкрученные удары, которые всегда залетали, потому что раньше надо было просто пнуть мяч в сторону ворот, с кое-какой подкруткой, хоть с какой-нибудь, и мяч влетал, и вратарь как дурачок стоял, и мяч в 1,5 метрах от него летит, и он просто стоит, смотрит.
Нет, сейчас вратари прыгают вовремя, достают эти мячи. Это прекрасно, это сказочно, это здорово. Конечно же, из-за пределов штрафной можно забить, и я забивал, и мне забивали, но это были действительно хорошие удары в притирку со штангой или там в угол ворот, но никак не рядом с вратарем вот эти крученные удары, которые раньше пропускались. Это здорово, как мне кажется, как по мне, это лично мне в плюс пойдет, потому что, ну, я чаще всего все-таки стараюсь крутить качественно и забиваю в притирку со штангой. А вот эти недоудары, которые я раньше пропускал, уже я, наверное, перестану пропускать, это здорово, так что спасибо ИАшникам за это. Далее. У нас финты. Финты обещали изменить и, в частности, обещали сделать так, чтобы меньше преимущества атакующему игроку давал такой финт, как уход с мячом. Это мой любимый финт. Я обещал вам снять видео про мои финты и вообще про все финты, но мне надо для этого купить еще несколько финтов за рубины, да, поэтому пока еще это видео не вышло. Я хочу купить несколько финтов, их сравнить и уже, зная полностью ситуацию, вам рассказать, какие из них классные, какие не очень. Так вот, мне показалось, честно говоря, друзья, что финт-уход с мячом начал хуже работать уже давно. То есть не сегодня, а еще несколько дней назад я уже заметил, что не получается так, как раньше, обыгрывать полкоманды соперника одним финтом и забивать. Вот такого не получается. И, ну что сказать, наверное, да, наверное, выполнили свою угрозу, исполнили разработчики. Хорошо это или нет? С одной стороны, лично для меня это плохо, потому что теперь придется как-то больше уповать на командную игру, а не на индивидуальные качества Рафаэла Лиао, если вы понимаете, о чем я. Да, с другой стороны, это все-таки тоже подвижка в сторону реалистичности. То есть, как игрок FIFA Mobile, наверное, я немножко расстроен, но как зритель и любитель футбола я рад, потому что главная идея EA Sports в плане FIFA это сделать так, чтобы то, что мы видим на экране в игре FIFA Mobile, в игре в принципе FIFA, да, но и FIFA Mobile, естественно, тоже должно быть так. Вот то, что мы видим здесь, практически не отличалось от того, что мы видим в трансляции настоящего футбола по телевизору. Ну, конечно, в идеале так сделать невозможно, но подвижки в сторону реалистичности можно только приветствовать, так что спасибо разработчикам за это, я, в принципе, этим изменением доволен. Так, далее, что можно сказать про, наверное, про VS-атаку, скажем. Про равную игру, наверное, пока все. Про VS-атаку скажем то, что в VS-атаке нам тоже обещали изменения. Изменения я немножко ощутил, тоже я немного еще матчей сыграл, но ощутил изменения в том, что, во-первых, защитников стало как-то сложнее обыгрывать. Ну, может, это связано еще и с тем, что я обыгрываю их тем самым финтом, который сейчас ослабили. Но в целом как-то защитники стали как будто более чуть агрессивные. Ну и плюс по-прежнему, как и в равной игре, вратари начали что-то тащить. Вратари начали тащить дальние удары из-за пределов штрафной, уже не так просто забить. То есть, если раньше главное было просто тупо попасть в ворота, а там уже вратарь найдет, как пропустить, то сейчас в ВС-атаке уже издали можно забивать, да, но надо уже действительно пробить мощно и пробить точно. Иначе вратарь берет, но и это подтверждается тем, что мои соперники очень много теряют мячей. Ну, я мячи теряю, соперники, я такого раньше не видел. Я сегодня сел играть, и несколько матчей в ВС-атаку там просто подряд у соперника. Мяч потерян, мяч потерян, мяч потерян. При том, что он там не специально проигрывает, да, какая-то борьба идет, но очень много потерь было, прямо несколько матчей в ВС-атаку, которые я сыграл. Поэтому, наверное, здесь тоже защита начала лучше играть.
вратари начали лучше играть. Для меня лично, наверное, это тоже плюс, как ни странно, потому что я постоянно не успевал за соперниками очень часто. Я, несмотря на то, что выходил на уровень 950 тысяч фанатов, но тем не менее, как-то мне все равно у меня ощущалась нехватка скорости, потому что люди там какие-то сумасшедшие мячи из-за пределов штрафной в одно касание там где-то с лету забивают, ну и естественно, как за ними угнаться. А я привык как в равной игре, я довожу до верного, я обыгрываю защитника, я там пробегаю еще, тащу мяч до штрафной и там уже луплю поворотом. Сейчас, наверное, мои шансы в этом плане улучшатся, потому что действительно сейчас издали не просто, уже не так просто забить, как раньше. Так что и здесь, скажу честно, в принципе, в целом я доволен изменениями, хотя VS Атака это не лучший, по-моему, режим игры в FIFA Mobile. Ну и здесь, кстати, вот для людей, которые говорят, а какая разница, там, ОВР у меня будет 112, 113, 115, сейчас еще больше возросла роль и ценность отличных моментов, потому что в отличных моментах нам не мешают защитники. В остальных моментах защитники мешают, ну и поскольку сейчас они стали больше сопротивляться, то как-то уже и сложнее их, эти моменты, реализовывать. Поэтому сейчас значение ОВР просто стали еще больше, стало еще больше. Так, ну и я немножко посматриваю в свой конспект, что я еще не сказал. Давайте перейдем уже непосредственно к нашему новому режиму тренера. Так, не туда я вошел, это равная игра. Вот он наш режим тренера. О режиме тренера мы поговорим отдельно, в отдельном видео подробно. Я покажу, что там можно делать, чего нельзя делать. Вот, что хочется сказать по поводу режима тренера. Честно скажу, вот это изменение, которое меня не впечатлило, которого я не ждал, и когда вот оно появилось, я не особо возрадовался. Почему? Потому что, когда я был маленьким и начинал только общение с какими-то симуляторами футбольными, тогда мне было почему-то интересно вот свести две команды роботов, и пусть они между собой играют, и пусть они там забивают, а я как будто вот сижу и смотрю настоящий футбол. Вот он, настоящий реальный футбол. Но по мере взросления интерес к этому сильно уменьшился или почти даже пропал. И сейчас мне не очень интересно сводить две команды ботов. И да, мы здесь имеем возможность с помощью тактики как-то воздействовать на игру. Здесь много разных настроек, но, честно скажу, как-то все равно сыграл я несколько матчей и как-то, ну, ничего особо, честно скажу, ничего особо интересного я там не заметил. Ты просто сидишь и тупишь в экран, глядя, как твои игроки сами играют. Здесь тоже, видимо, значение ОВР и характеристик игроков будет иметь решающую роль. То есть, если в равной игре там решает все-таки мастерство игрока в первую очередь, то здесь решают циферки. Ну и, наверное, это не очень хорошо. Вот. Но режим, в принципе, режим не самый плохой. Мне кажется, что из этих трех режимов, которые у нас сейчас есть, этот режим я поставлю на второе место. Конечно, VS Атака останется третий для меня, потому что это все-таки не особо-то и футбол. Да, ну а в остальном, конечно, равная игра Forever. Ну, а эти все радости... Знаете, в чем был бы прикол режима тренера? В том, что тебе не надо самому участвовать, а ты поставил команду, занимаешься своими делами, они там играют, проигрывают, выигрывают, и ты зарабатываешь кредиты звездного абонемента. Круто, круто. Но, друзья, я хочу ошибаться, но, по-моему, за режим тренера, по крайней мере, пока, кредитных абонементов, точнее... кредитов звездного абонемента не дают. Я посмотрел пару матчей, вот специально сыграл, даже последний матч только что перед записью поставил, сыграл, я его проиграл, мне не дали ни одного очка кредитного абонемента, звездного, точнее, абонемента, что ж такое. Если так, то это очень плохо. Ну, потому что даже в VS Атаке за поражение дают 2 очка.
В равной игре 4 очка. Ну а здесь ты тратишь время то же самое, что на равную игру, и вдруг тебе не дают ничего. Это очень плохо. Ну и за победу, я так понимаю, тоже там чего-то не особо дают. Вот, поэтому, если не дают действительно очков звездного абонемента, то и вообще этот режим как-то для меня очень чужд. Если же очки абонемента все-таки будут давать, то тогда это прекрасный режим, чтобы их, что называется, фармить. Вот такое мое первое впечатление о наших новых изменениях. Пишите в комментариях, что заметили вы, чего я не назвал, что вас порадовало, а что нет, нравится ли вам режим тренера. А я не говорю, друзья, что он плохой, я говорю, что, ну, лично для меня он так себе. Если вы его ждали, если вам интересно, никаких проблем, обязательно напишите об этом. Ну и, как обычно, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, любите футбол, берегите себя и пока-пока, до новых встреч на канале.